Обязательно ли создавать группы объединения для сетки конечных элементов перед тем, как ее сохранить для решателя Elmer? Не обязательно. Вот наша 3D модель. Она представляет собой трубу с пластиной, которая покрыта соплами. Добраться до поверхности сопел так просто не получится. Для этого нужно воспользоваться инструментом клип. Вот эти кнопки, нажимаем. Вот появился компас, который подрезает 3D модель. Поворачиваем компас. Чтобы он мешал в сторону. Вот. Теперь нам стали доступны поверхности сопел. И даже в этом случае, когда мы добавляем группу объединений, при заполнении списка найти пропущенный объект будет достаточно проблематично, потому что выделенные элементы в списке подсвечиваются по одному, и если какой-то потерялся, при достаточно длинном списке найти его будет крайне трудоемко. Поэтому создавать группы объединений не будем. Сетку конечных элементов сохраним в формате UNV, так как есть. Вот загружена наша сетка конечных элементов. Сейчас она представляет собой единое граничное условие, поэтому ее нужно разделить на отдельные поверхности. Нажимаем кнопку «Разделить», подтверждаем. Далее нужно обновить сетку. Вот сетка разделилась на отдельные поверхности. Внешне можно скрыть. И получить доступ к внутренним поверхностям, на которые теперь можно назначить граничные условия. Также граничные условия можно накладывать, просто щелкнув на элемент в дереве проекта. Выделенный элемент также подсвечивается и на самой сетке. Вот двойным щелчком по списку. И тоже у нас появляется окошко выбора граничных условий. Также элементы можно объединить в группу. Для этого, удерживая кнопку Ctrl, отключим назначение граничных условий. Так, удерживая кнопку Ctrl, щелкаем на элементы сетки. Далее нажимаем «Сгруппировать». И вот мы можем выделить созданную нами группу. На этом все. Дякую за увагу.